понадобится? Понадобится пряжа махер. Вы можете брать любой, какой у вас есть. У меня вот норвежской фирмы Drops Kid Silk. У него состав 75% кидмахера и 25% шелка. Его метраж 210 метров на 25 грамм. Понадобится мне 4 моточка, то есть 100 грамм на тот размер, который я буду вязать. Я буду добавлять еще вот такую тоненькую ниточку Люрикса, почти в тон моей пряжи. Но это по желанию вы можете вязать с Люрикса, можете вязать без Люрикса. Кто-то может поетки добавлять. Это уже исключительно зависит от вашего желания и от той модели, которую вы хотите связать. Так понадобятся спицы номер 4,5, короткие 40 см для начала вязания и для рукавов, и длинные 80 или 100 сантиметров, как вам удобнее тоже 4,5. Это уже для тела свитера. Также нам понадобится еще крючок с вами. Либо 4,5, либо 4. Это не очень критично. Мы будем закрывать, обвязывать крючком горловины и края свитера. Понадобятся маркеры для того, чтобы обозначать линии погона и регланные линии. Игла с широким ушком для того, чтобы прятать хвостики сантиметровая лента, чтобы ориентироваться на нужный размер Ну, вот, пожалуй и все можем приступать к вязанию значит вязать мы будем в одну нить. у меня одна нить махера и тоненькая тоненькая ниточка люрикса она очень тонкая, поэтому она на плотность никак не сказывается. значит с какого нюанса мы с вами начинаем мы отмеряем сначала нам нужно с вами отмерить, где-то приблизительно 5 метров и этот хвостик оставить этот хвостик нити оставить для того чтобы потом мы этой нитью будем обвязывать с вами горловину вот так я отмотала необходимые длинные нити закрепила маркером и теперь можем набирать значит на короткие спицы длиной 40 сантиметров размером четыре с половиной Набираем 110 петель плюс 1 для замыкания в круг самым обычным способом. Самым обычным классическим способом 110 плюс 1. Итак, я набрала необходимое количество петель 110 плюс 1. И теперь нам нужно замкнуть в круг. Девочки, такой нюанс. Набираем петли не туго слабо для того, чтобы горловина у нас была не затянутая, а свободная. Значит, замыкаем петли в круг. Для этого мы с правой спицы на левую перебрасываем последнюю петлю. И последнюю петлю с левой спицы набрасываем на переснятую петлю. Вот, и возвращаем эту петлю на правую спицу. Все, теперь мы вешаем маркер, который у нас отличается от других маркеров, который у нас будет обозначать начало ряда. И теперь мы с вами первый ряд будем провязывать лицевыми петлями и одновременно мы с вами отделим линии погона. Линия погона у нас будет состоять из одной петли. Вот я вам покажу схему сейчас. Вот она. Вот это Линии погона с одной стороны и с другой стороны. Вот мы с вами отметили начало ряда, дальше провязываем одну лицевую петлю. И снова надеваем маркер. И вот эта петля, отделенная двумя маркерами, у нас как раз линия погона будет идти. Дальше самостоятельно провязываем лицевыми петлями 54 петли спинки. 54 петли спинки провязала, надеваю маркер, провязываю одну петлю погона, снова надеваю маркер и дальше самостоятельно лицевыми петлями 54 петли переда провязываем. Так, первый ряд у нас провязан. И со второго ряда мы начинаем с вами вывязывать росток. Вот эта схема ростка. Прибавки мы будем делать в каждом лицевом ряду вдоль линии погона. Я написала линии реглана, неправильно. Линии погона. Вот это у нас идет линия погона. Так, вот здесь с этой стороны это у нас начало вывязывания ростка. Вот первая петля будет разворота. Значит, сейчас мы направление вязания у нас вот здесь. Вот мы вот, вот в эту сторону вяжем. Сейчас мы находимся вот в этой точке перед первой линией погона. Значит, сейчас мы с вами будем делать первую прибавку. Это у нас лицевой ряд. Мы перемычку от петли предыдущего ряда поднимаем Надеваем на левую спицу и вот так вот с крещенной петлей провязываем лицевой. Это у нас будет прибавка с наклоном вправо. Перебрасываем маркер, провязываем линию петлю погона, перебрасываем снова маркер и делаем сейчас вторую прибавку. Сейчас зацепилась. И вторую прибавку тоже поднимаем перемычку, только надеваем теперь не вот так, не с этой стороны, как мы первый раз, а с обратной стороны, с внутренней вот так надеваем и за заднюю стенку провязываем тоже скрещенной петлей. Сейчас это в первом ряду пока не цепляется скрещенной петлей. Это у нас будет с вами прибавка с наклоном влево. Все, дальше мы вяжем 54 петли спинки и встречаемся возле следующей линии погона. Дошла до маркера. И теперь точно так же делаем с двух сторон прибавки. Первая прибавка с наклоном вправо. Подхватили перемычку. и за переднюю стенку скрещенной петлей провязали лицевой. Перебросили маркер лицевая, перебросили и точно так же только с наклоном влево за заднюю стенку. И дальше мы начинаем вывязывать росток. Коротко для тех, кто не, не знает, что такое росток, это анатомическая часть свитера вывязывается для того, чтобы спинка была более удлиненная, чем перед, чтобы не давила, чтобы свитер не подтягивался под шею и не давил шею. Значит, сейчас мы с вами будем вывязывать все вот эти наши точки разворота. Значит, здесь цифры обозначают количество петель, которые мы должны провязать до точки разворота. Значит, первая у нас идет 2 петли. Мы прибавку, которую провязали, мы ее не учитываем. Провязываем 2 лицевые петли, лицо и еще раз лицо. И теперь разворачиваем наше изделие на изнаночную сторону. Перебрасываем последнюю провязанную петлю на правую спицу и за рабочую нить вот так вот переносим рабочую нить за вязание хорошенько подтянули вот здесь у нас образовалась двойная такая петля хорошенько подтянули и изнаночный изнаночный на изнаночной стороне мы все петли провязываем изнаночными и не делаем никаких прибавлений. А прибавления, которые мы делали, мы тоже провязываем изнаночной. И так вяжем до следующих маркеров. Довязала до маркера, перебрасываем. Изнаночная петля. Линии погона. А теперь у нас через две петли следующая точка разворота. Но так как мы в лицевом ряду здесь уже успели сделать э, одну прибавку, поэтому мы провязываем не две петли здесь, а три плюс одна прибавочная, которая была. Один, два, три. И разворачиваемся на лицевую сторону. Рекомендую, кто первый раз вяжет, рекомендую отмечать точки разворота. Вот я буду вот так точечками помечать те точки разворота, которые у меня уже пройдены. Итак, я развернулась. Теперь снова с левой спицы на правую переношу последнюю провязанную петлю. И теперь вперед перебрасываю рабочую нить. И у нас вот такая двойная образуется петля, на месте точки разворота. Все, теперь мы с вами снова перешли на лицевой ряд, в котором мы будем делать прибавки вдоль линии погона. Вяжем лицевыми петлями до маркера. И теперь поднимаем перемычку, набрасываем на спицу и за переднюю стенку скрещенной лицевой петлей провязываем эту прибавку. Перебрасываем маркер, лицевая петля. Снова маркер перебросили и точно так же поднимаем перемычку, только теперь набрасываем изнутри и провязываем за заднюю стенку лицевой скрещенной. Все, теперь петли спинки все провязываем самостоятельно до следующей линии погона. Дошла до следующего маркера и делаем прибавку с наклоном вправо за переднюю стенку. Перебросили лицевая, перебросили. И с наклоном влево за заднюю стенку. И здесь теперь мы вот перешли уже на, на перед. И здесь теперь мы вяжем до двойной петли нашей которая была у нас точкой разворота вот мы до нее дошли и ее мы провязываем следующим образом под обе дужки вот так вводим спицу и провязываем лицевой и хорошенько подтягиваем и дальше у нас снова через две петли будет разворот провязываем 2 лицевые петли 1, 2, развернулись, перебрасываем последнюю провязанную петлю на правую спицу и рабочую нить заводим за работу. Таким образом, мы с вами вышли на изнаночный ряд, который будем вязать только только изнаночными петлями без всяких прибавок. Отмечаем пройденную точку разворота и вяжем самостоятельно до э, двойной петли предыдущего ряда, где мы с вами разворачивались. Я покажу, как ее провязать в изнаночном ряду. Вот я дошла до двойной петли в изнаночном ряду. Вот она у нас. И мы провязываем ее изнаночной, только вот так заводим спицу снизу под обе стеночки и провязываем изнаночной и подтягиваем. Дальше у нас идут снова две петли изнаночные. Один и два. Развернулись. Перебросили петлю предыдущую, последнюю провязанную и Завели нить за работу, отметили точку разворота пройденную, и снова мы оказались с вами в лицевом ряду, где мы вяжем все петли лицевыми и не забываем делать прибавки вдоль э, линии плеча. Прибавка с наклоном вправо за переднюю стенку. Прибавка с наклоном влево за заднюю стенку. Все, дальше вяжем до следующей точки разворота. Не забудьте сделать прибавку вдоль линии плеча с одной и с другой стороны. Дошла до двойной петли. Провязываю ее за обе стеночки лицевой, подтягиваю нить и снова провязываю две лицевые петли. Вот они у нас. Отмечаю точку разворота, разворачиваю работу, перебрасываю петлю и завожу рабочую нить за работу. Все, мы оказались в изнаночном ряду, в котором вяжем петли просто изнаночными, без всяких прибавок. Вяжем до следующей точки разворота, до двойной петли. Дошла до точки разворота и провязываем ее изнаночной петлей. По обе стенки спицу вводим и провязываем изнаночную. Так, дальше у нас снова две петли мы должны провязать. Один, два. Развернулись. Перенеслись в последнюю петлю и развернули нить рабочую. отмечаем пройденную точку и дальше все остальные точки вяжем по такому же принципу самостоятельно после того как вы в лицевом ряду еще раз провяжете разворот через 2 петли в изнаночном тоже через 2 потом будете вязать точно так же только расстояние будет не 2 петли а 3 петли через каждые 3 петли будете разворачиваться на другой ряд Значит, не забываем делать в каждом лицевом ряду прибавки с одной и с другой стороны плечевой линии. С этой и с этой стороны, с двух сторон. Вяжем самостоятельно и встречаемся в последней точке разворота. Это вот здесь уже в изнаночном ряду. Вот здесь. Итак, я дошла до последней точки разворота, провязала 3 петли, отметила и разворачиваюсь на лицевой ряд. Точно так же перебрасываю рабочую нить. И с этого лицевого ряда мы переходим с вами уже на обычное круговое вязание. Этот ряд мы с вами будем считать первым, нечетным, и в нечетном ряду мы будем делать, как обычно, прибавки вдоль линии плеча. А в четных рядах мы будем просто все петли провязывать лицевыми без прибавок. Итак, вяжем самостоятельно весь этот лицевой ряд, не забывая делать прибавки с одной и с другой стороны линии плеча. И доходим до первой точке нашей разворота и я буду показывать как мы ее провяжем и как потом провяжем вторую точку в общем самостоятельно провязываем петли спинки и частично петли переда до двойной нашей петли не забываем про прибавки в нечетных рядах Сначала прибавка с наклоном вправо за переднюю стенку. И потом прибавка с наклоном влево за заднюю стенку. Продолжаем. Дошла до второй плечевой линии и тоже делаю прибавки с двух сторон. Первая с наклоном вправо, И вторая с наклоном влево. Вот а мы перешли уже с вами на перед и довязываем до двойной петли. вот она у нас двойная петля и мы ее провязываем как обычно провязывали при вязании ростка за две стенки лицевой петлей хорошенько подтягиваем и дальше мы выходим на круговое вязание следующие петельки лицевые тоже подтягиваем чтобы у нас не образовывалось дырочек никаких И довязываем до следующей двойной петли. Так, вот она у нас двойная петля. Мы перебросим вот таким образом, чтобы нам удобнее было провязать. И тоже за две стенки, только за две задние удобнее, тоже провязываем лицевой и подтягиваем хорошо. И дальше переходим на лицевые петли, подтягиваем тоже хорошенько в этом месте, чтобы не образовалась дырочки. Все, вот мы с вами перешли уже на обычное круговое вязание. Довязываем этот четный, точнее нечетный первый ряд. довязали и второй ряд вяжем без прибавок просто лицевыми петлями четные ряды мы провязываем просто лицевыми петлями без прибавок вяжем самостоятельно второй ряд все, второй ряд довязан. Вот мы с вами связали уже полностью росток. И теперь нам нужно связать линию плеча нужной нам длины. Теперь мы с вами будем вязать по кругу, чередуя четные и нечетные ряды. В нечетных рядах мы будем делать прибавки с обеих сторон линии. А четные ряды просто провязывать лицевыми петлями. Значит, таким образом нам нужно провязать с вами до тех пор, пока вот эта линия плеча у нас будет 10 сантиметров. Дальше вяжем самостоятельно. Здесь нет никаких секретов, никаких нюансов. Просто чередуем ряды с прибавками с рядами без прибавок до тех пор, пока линии плеча не будут нужной длины – 10 сантиметров. Продолжаем самостоятельно. Все, я довязала нужную длину плечевой линии. Вот такая вот она получилась – 10 сантиметров ее длина вот я уже переодела сменила точнее спицы на более длинную леску вот так выглядит наш росток если сложить вот так выглядит росток и вот так выглядит горловина достаточно широкая для того чтобы можно было спускать на плечо но мы ее еще будем дополнительно обвязывать для красоты и для того, чтобы она форму держала. Так, девочки, еще хочу сказать вам по плотности вязания, чтобы вы знали. 10 сантиметров, 10 на 10 сантиметров в отрезке у меня 24 петли и 30 рядов. Это, чтобы вы могли ориентироваться. Но я уже в каждом своем видео повторяю, что когда свитер вяжется регланом сверху не обязательно попадать точно в плотность, потому что ширину изделия можно регулировать длиной регланной линии. Но все равно постоянно девочки просят плотность указывать, поэтому я вот называю. Смотрите, значит, мы в этом видео, в первой части видео, связали с вами горловину, связали росток и связали плечевую линию. На этом первая часть нашего видео закончена. Во второй части мы с вами начнем вывязывать рукава и свяжем полностью регланную линию до того момента, когда мы сможем отделить рукава от тела свитера. А на сегодня у меня все. Вяжем первую часть и ждем выхода второй части этой паутинки. Всем пока!